Побудь здесь, папа. Отдохни, ладно? Ступай, сынок, задай им жару. Покинув Спрингфилд, я пересек Средний Запад. Я был охвачен огнем. У меня была лишь одна цель – убить Родрика Метца. Я был охотником. Хищником, идущим по кровавому следу. Я нашел жертву в космическом центре Топики, Канзас. Огонь пылал во мне с удвоенной силой, но я знал, что впереди жестокая битва. Меце занервничал. Спрятался в Топике, в хорошо охраняемом космическом центре. Но на Земле ему от меня не скрыться.
кабинет ублюдка. Я чувствовал его запах. Воняло, как у дантиста. Мне навсегда расхотелось идти к зубному. Господа из Оберкоманда, грубая сила — единственный способ покончить с мятежниками, разгулявшимися на Среднем Западе. Скоро заработает Зоненгевер — солнечная пушка на орбите Земли. Я предлагаю отправиться на Венеру, откуда я нанесу удар, который испепелит все живое в границах второго и третьего регионов американских территорий. Да, эти районы станут необитаемыми на долгие годы. Но думаю, вы согласны, что оно того стоит. Спасибо за внимание. Жду вашего решения. Auf Wiedersehen. Значит, Меце свалил на Венеру, чтобы оттуда уничтожить Америку. Не так я хотел завершить свой матч. Я должен был пробраться к пусковой станции. Может, где-нибудь был секретный проход. Weißt du, was Überkommandant Metze gesagt hat? Nein. Was? Dass wir seine besten Soldaten wären. Wusste ich doch. Aber warum sind wir da nicht auch im Weltall? Wir sind wahrscheinlich zu gut. Irgendwer muss hier ja für Ordnung sorgen. Ach, leuchtet ein. Albert, um ehrlich zu sein, glaube ich nicht, dass du viel verpasst. Das Essen da oben soll schlimmer sein als das amerikanische. Den ganzen Tag starrt man nur auf Steine. Dann gibt's nicht mal Terroristen zum Abknallen. Der Führer soll angeblich die ganze Zeit da oben sein. Stell dir mal vor, den Führer zu treffen. Stell dir lieber vor, dich auf deine scheiß Arbeit zu konzentrieren, Albert. Oh, tut mir leid.
Я искал, где можно спрятаться. Незаметно сесть на корабль до Венеры.
Отправляясь в космос, я понимал, что свожу счеты с жизнью. Это был билет в один конец. Конец пути для стрелка Джо. Но я должен был идти дальше. Продолжать борьбу. За отца. За Америку.